Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео поделимся с вами самой актуальной информацией по народным приметам, по народному празднику на 2 февраля. Поэтому обязательно просмотрите это видео от начала до конца. Будет много полезной, важной, нужной и интересной информации. Всем приятного просмотра! Итак, друзья, 2 февраля, и в этот день отмечается народный праздник Ефимов день. Другие названия праздника этого дня: Ефим, Ефимьев день, Ефим метельный или Ефимий зимний. А вот православная церковь в этот день, 2 февраля, чтит память Евтимия Великого. Знаете, этот святой изгонял злых духов и лечил от любых болезней. В наше время этот день, 2 февраля, называют Ефимовым днем. Староверы обращают внимание на погоду. И если к середине дня выходило яркое солнышко, то это говорило о том, что значит вступит в свои права долгожданная и теплая весна. А в летний период не нужно будет беспокоиться насчет мучительной засухи. Также они верили, что если на закате солнце выкрасилось в ярко-красный цвет, то морозов уже точно не будет. И чтобы повлиять лично на это природное явление, правильным решением будет использование красных вещей из своего гардероба. Или же, как вариант, прогуляться по магазинам и побаловать себя чем-то новым и интересным в данной цветовой гамме. И это у нас может быть как рубашка, например, со свитером, так и носки с нижним бельем. Позаботьтесь сегодня о своих серых и черных вещах. Не поленитесь добавить изюминки и цвета в этот день. И весна вам точно вскоре скажет «Здравствуй». Ну а если погода 2 февраля оказалась хмурой и солнце совсем спряталось, то знайте, что это к сильным продолжительным морозам и снегопадам аж на целую неделю. По этому дню смотрели, какой будет день 2 февраля, такая будет и Масленица по погоде в этом году. А вот более 2000 лет назад старые римляне отмечали 2 февраля День ежа, а в 1886 году в Канаде и в США стали отмечать День сурка. И в этот забавный праздник поговаривают, что стоит наблюдать за сурком, который вылазит из своей норки, и по его поведению можно было определить, близится ли к нам весна. И народная мудрость говорит нам о том, что в этот день нельзя петь после захода солнца, иначе потом будете много плакать. Однако, если вы в этот день сходите в караоке именно вечером в среду, не такая, вы знаете, уж и плохая идея, потому что считается, что среда – это маленькая пятница, ну а хорошее настроение и пару новых историй уж точно не помешает вам. Обращаем ваше внимание, что если 2 февраля, прогуливаясь улицей, вы увидите на полу деньги, не стоит торопиться их поднимать. Иначе в самое ближайшее время у вас могут появиться неприятности и проблемы. При этом это все будет касаться денег и финансов. А еще 2 февраля не рекомендуется тратить большие суммы денег на вещи, какие-либо товары и, конечно же, на всевозможные необдуманные покупки. Поэтому обходите сегодня торговые центры и всевозможные магазины стороной. Откажитесь сегодня от новой сумки Prada. Кто его знает, может послезавтра, тот самый долгожданный день, когда нужно обязательно будет совершить вот такую весомую покупку. Вы знаете, наши предки говорили, что именно сегодня, 2 февраля, потеря перчатки или варежки загонит вас в бедность. Поэтому оставляйте их либо дома, или же обязательно повышайте свою внимательность и бдительность на целый день.
Также сегодня не стоит выходить из дома поздно ночью, так как в Древней Руси считали, что ночь запутает следы и вы не вернетесь домой. Конечно же, в наше время, да и с нашими технологиями, в это верится с особым трудом. Но что может быть лучше вкусного горячего напитка, мягкого дивана, теплого пледа и просмотра вашего любимого сериала или фильма? Поэтому все-таки подумайте, что же лучше сделать в среду для вас вечером. Не рекомендуется в этот день, 2 февраля, выходить в непочищенной обуви, а уж тем более неглаженной одежде. Может, сегодня имеет смысл завести будильник на полчаса раньше, для того, чтобы все успеть и подготовить, и тем самым обеспечить себе продуктивный день. И с другом не забудьте заранее поделиться таким советом. Не вздумайте сегодня, 2 февраля, перебирать крупы для того, чтобы не поссориться с любимым человеком. Поэтому лучше всего сварите просто пюре или запеките курочку в духовке, и вопрос будет решен. И мы уверены, что ваши любимые люди этому обрадуются куда больше, чем просто с вареной какой-либо крупе. А вот увиденный сон в ночь на 2 февраля может многое означать для вас, но если он не сбудется в ближайшее время, то в будущем можно и не ждать его исполнения. Все пройдет само по себе. Поэтому вместо снов пишите себе наставления и цели на неделю и обязательно смело выполняйте их. Вы знаете, с давнего времени замечали, что если курица шевелит хвостом, а ваш любимый питомец решил поточить ногти о пол, то знайте, что можете ожидать ухудшения погоды, а именно метель или вьюга. Но не стоит паниковать. Может, все куда проще, и ваш любимец просто вам намекает на отсутствие внимания и ласки. Или, возможно, это повод наконец-то запланировать поход на процедуру обрезания когтей и стрижку в гигиенических целях. Или, возможно, задуматься о когтеточке для любимца в вашей квартире. Также наши предки считали, что если в этот день, 2 февраля, вы порежете руку, то, может быть, в ближайшее время ухудшится здоровье близкого вам человека. Поэтому наш большой совет для вас: избегайте в течение дня колющих и режущих предметов. Лучше сегодня, 2 февраля, запланируйте в поход в кино или на прогулку на свежем воздухе, а вечером обязательно побалуйте себя доставкой еды из любимого кафе или ресторана. Также обращаем ваше внимание, в этот день рекомендуем проводить различные мероприятия, а уж тем более свадьбы. Или же вы можете просто заглянуть кому-то из ваших друзей и близких. Ведь перед Великим постом запрещается такого рода мероприятия. А вот для организма и для вашей фигуры будет сегодня полезно скушать помидоры, гранаты, красные ягоды или свеклу. Почему именно эти продукты? Дело в том, что именно эти продукты имеют насыщенно красный цвет и позволяют вам очистить организм. Они добавят вам энергии и выведут все ненужное без вреда для вас, для вашей фигуры и здоровья. А вот от чего не мешало бы вам точно отказаться в этот день, так это от всего сладкого, от тортиков и так далее. Также обращаем ваше внимание, что в день Ефима в дом нужно нести только хорошие, добрые вести, а все плохое оставляйте за пределами своего теплого жилища. Таким образом, все разговоры, все ваши посиделки перенесите на другой день или, как вариант, посекретничайте в парке, например, за стаканчиком вкусного кофе или, например, травяного чая. Ну, кому как это больше нравится.
И вы знаете, сегодня очень уважительно относились к любой ручной работе. И наши предки на протяжении всей последующей недели занимались трудами. Что именно делали? Занимались лепкой посуды с глиной, занимались вышивкой различной одежды, также занимались воплощением красивых ожерелий и интересных сережек, также ковкой металлических декораций или прекрасных картин из фрески. Поэтому 2 февраля стоит посвятить себя творчеству. Возможно, вы захотите записаться на какие-то курсы, например, по рисованию картин, по созданию повседневной или домашней одежды, или слепить несколько посудин и чашку для души. Поэтому подумайте о том, чтобы вам захотелось бы делать 2 февраля. Помните, все в ваших руках, только вы сами для себя принимаете решение, что вы хотите. Так что, друзья, Ефимов день, 2 февраля, теперь вы знаете, что нужно обязательно сделать в этот день, на что нужно обратить особое внимание, чтобы не привлечь беды, проблемы и несчастья на свою голову. Также обращаем ваше внимание на финансовые потери, которых вы можете избежать, воспользовавшись нашими советами и рекомендациями. Друзья, с вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Друзья, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк этому видео, и мы с вами услышимся уже в следующем видео.